Анна Ахматова. Я научилась просто мудро жить. Я научилась просто мудро жить. Смотреть на небо и молиться Богу. И долго перед вечером бродить, чтобы томить ненужную тревогу. Когда шуршат во враге лопухи и никнет гроздь рябины желто-красной, слагаю я веселые стихи о жизни тленной, тленной и прекрасной. Я возвращаюсь, лижет мне ладонь пушистый кот, мурлыкает умильней, и яркий загорается огонь на башенке озерной лесопильни. Лишь изредка прорезывает тишь крика исто слетевшего на крышу. И если в дверь мою ты постучишь, мне кажется, я даже не услышу.